Красавцы, сегодня будете здесь ночевать. Первую ночку свет провел, то ли им тут. Жердочку пониже сделал. Что? О, о, нельзя лампочку клевать. Уже наловчился. Ну, в общем, решили их здесь оставить, не знаем. Уже дома, знаете, что не в моготу их держать. Тоже поймите правильно нас. И в стайке им негде. Там все равно в стайке сейчас, знаете, холоднее, чем на улице, мне кажется. Там курочек мало осталось. Гуси все живут в других углах. И поэтому как-то мне даже жалко их, молоденьких. А здесь они с курочкой будут. И я думаю, им будет хорошо, неплохо. Сено вот есть у них, видите? Под лампочку усядутся. Ну, в общем, будем надеяться на лучшее. О, видите, как им хорошо. Раз, раз, туда, сюда, туда. О, о, летают туда-сюда. Ну, ночи все равно уже морозов нет. Пока, пока что. Какие орлы. Кусаются, дерутся. Этот черненький, видели, какой красивый. Беленький. Драчуны. Ух, какие. У нас дождик идет почти целый день. И вот сейчас вроде как прекратился. Смотрите, как красиво туман поднимается. Вон там. А вон там даже, наверное, еще идет дождик. Туда, к горе ближе. Но красиво смотрится. И уже даже, ну, как бы небо просветлело. Смотрите, как стена стоит. А там, наверное, еще дождик идет все-таки. Там, около горы. Ну, в общем, лес просвечивает, как через промокашку. А на улице тепло, не холодно. Вроде когда дождик шел, было прям так прохладно, прохладно. Мы цыплят решили на улице оставить. А когда дождик уже пошел, пошел, прям долго уже идет. Думаем, наверное, надо занести. А потеплело. Может, даже все-таки оставим на улице. Вон гусики гуляют. А кто это гуляет-то, я ничего не пойму. Фимочка с Фомочкой. О! Но мы их не закрываем. Они сами заходят. Пускай ходят. А что-то серой шейки не видно. Куда же она делась? Люди стали выходить на улицу. Дождик кончился. Вон, завели драндулет какой-то.
Снова пошел дождичек. Но уже слабенький. А вообще хорошо, пусть идет дождик. Снег растаял, ни одного дождя почти не было. Там были, но они не сильные. Пусть хорошо землю промочит, потому что надо пахать будет под картошку поле. Фомочка, Фомочка пришел. Опа, оп, оп, и там. Видите, что делает клювиком, клювиком? Земельку грызет. Наступил вечер. Смотрите, какая красота кругом. Солнышко на западе. Все, дождь кончился. Решили сегодня оставить наших цыпляток-то здесь. А дождик целый день был. Вот они, мои хорошие, они ждут нас. Да вы красавцы, смотрите, как они голову поднимают. Ждут. Да, домой хотят. Не хотят здесь сидеть. Ох, вы мои лапушки, а. Ну все, сейчас пойдем домой. Куда деваться? Просятся, смотрите, что. Заглядывают как... Что, я полезу или ты? Давай я. Сейчас. Дай коробку вперед. Ты, пойдемте, пойдемте скорее. Сейчас я зайду по... Ой, мои красотульки. Сейчас курицу поймаю. Ну что, Нюрка, пойдем. Да, иди сюда. На. Ну что, ребятишки? Пойдемте. Так, подождите-ка. Ну-ка я выключу маленько. Опа, потихонечку вылезли.
все, ладно, закрывай. Закрой, чтобы это там не заходили гуси. Все, пошли. Носим их в коробки. Вот такой. Красотульки, ждали, ждали. Думают, что это хозяева бросили их, что ли. А мы смотрим, ходим, как вы себя чувствуете там. А? Красотульки. Ой, господи. Жалко нам стало их. Поэтому решили забрать. Да. Да. Ой, ну-ка. Фух, ну вот и приехали мы. Да, ребятки? Вот они, мои красавцы какие. Ну все, сейчас будете их выпрыгивать.